Тысяч машин. Более 200 тысяч машин каждый день проходят машины. Какое количество газа они выкидают, это видно на подоконниках, на окнах. Единственная линия защиты, это зеленое насаждение, которое идет около республиканской трассы. Это естественный природный барьер, который нам позволяет хоть как-то Дышать в нашем городе. Мы уже видим, как много машин становится в Киеве. С каждым днем количество машин увеличивается. Но вопрос заключается в том, что с каждым днем зеленых насаждений становится все меньше и меньше. Мы выходим каждый год, и каждый год у нас та же самая проблема уплотнительная застройка. Незаконная. Уничтожение зеленых насаждений. Мы говорим нет таким застройщикам. Мы, не, мы говорим нет иностранным национальным корпорациям, которые собираются строить на месте парков свои супермаркеты. Нам не нужны эти супермаркеты. У нас хватает торговых сетей. они захватили один участок. Но мы-то знаем, что эта линия, которая идет в зеленых нажаждений, к Днепру, на нее уже положили свои взгляды другие застройщики. Если мы отдадим этот кусочек сквера на 6А, то дальше застроят весь сквер. Весь сквер к набережной. Уже набережная фактически застроена.